Вітаю вас. Це програма Власний погляд. Ми говоримо про туризм та дію санкцій у цій галузі. Гостем нашої студії є Аркадій Маслов, експерт туристичного ринку, віце-президент Асоціації лідерів турбізнесу України. Пане Аркадію, я вітаю вас у нашій студії. Добре. Російський туризм, схоже, вже відчув на собі груз міжнародних санкцій. Припинили всі рейси компанія «Добролюд» і про свою неспроможність заявили найбільші турфірми, такі як Ніва. «Роза ветров», «Мир», «Экспо-тур». И это лишь запущенный механизм. На вашу думку, как это в позначиться на туристичній галузе России? Ну, по всей видимости, стоит сказать, что э, те громкие банкротства и невозможности выполнять свои финансовые обязательства, которые есть сейчас на рынке России, и вышеперечисленные компании, наверное, по всей видимости, не связаны с санкциями. Да? Скорее всего, это э, невозможность выполнять свои обязательства этими компаниями перед туристами соответственно перед своими партнерами отелями авиакомпаниями и так далее и в первую очередь наверное нужно объяснить почему так происходит Да, это сбился так в да я думаю что здесь сб... была спланована акция ну вот если говорить о двух достаточно крупных компаниях то это спланированная акция да то есть а компания Потому что это происходит в пик сезона, когда собирается самое максимальное количество финансовых ресурсов. Это, об этом говорит, допустим, к примеру, компания ⁇ Лабиринт ⁇ которая специализировалась по направлению Греции да, в этом сезоне максимально раздвинула свои э, направления, да, и полетела буквально по всем направлениям и продавала туры буквально по всем направлениям, не имея на это ни опыта, ни ресурсов и так далее, и так далее. Да? И есть... мы понимаем, что она уже обанкротилась, и, и на 25 тысяч понимаем... клиентов да. находятся за межами Российской да. Федерации да. и не может возвращаться. Да. В... да. И в тот пиковый период, Україну. когда компания собирала максимальные Финансы со своих туристов, да, в этот момент они объявили себя неплатежеспособными, то ли временно неплатежеспособными. Ну, мы понимаем это как традиционное банкротство, потому что, в общем, это ударит по их имиджу. Безусловно, но по всей видимости финансы важнее, чем имидж в данной ситуации. Но ну, они смогут восстановить свою работу? Я уже думаю, я іншим, думаю, что под, под, этим брендом они не будут больше работать, потому что восстановить свою репутацию практически на рынке туризма невозможно после такого банкротства или как минимум таких серьезных проблем, связанных с финансами. Но разом с тем они могут нарекать на то, что это санкции, чтобы, скажем так, залишить своего клиента? Ну, Может они так могут валировать все, что угодно. Да? То есть, ну, угу. Туристы понимают, что доверие на самом деле и доброе имя компании, наверное, в данном случае важнее гораздо, и никакими санкциями или... розказнями по поводу того, що где-то что-то происходит относительно російських компаний, Ну наверное, это неправда. Ну і в такій ситуації я думаю, що росіяни тепер будуть думати і десь переживати. Як тепер полетіти безусловно, за кордон на відпочинок, безусловно, тобто і вони гов... вже переживають? Можемо говорити про те, що кількість відпочиваючих значно знизиться. От, наприклад, російський туроператор говорить про те, що туристичний сезон цього року в Росії гірший ніж сезон кризового 2009 року. Да, так, Це факт. Здесь есть несколько факторов, и каждый из них достаточно сильно влияет на вообще на рынок туризма в России. Первый фактор да, это курсовые разницы, курсовые колебания, которые сегодня происходят то есть, на российском рынке. Это российские рубль относительно евро и относительно доллара. Да, то есть, как правило, они приводят к тому, что люди, планирующие отдых, да, откладывают свой отдых в расчете, что что-то изменится с курсом. Да. Как правило, этот отложенный спрос либо отложенный спрос, либо люди принимают решение не ехать на отдых. Да? То есть в этом году российский рынок, как минимум, потерял порядка 30% всех своих объемов выездного туризма. Да? Когда мы говорим о Внутреннем и визном туризме мы понимаем, что Россия все-таки не курортная страна настолько. Да? То есть она не имеет таких возможностей колоссальных, как есть, к примеру, в Европе, в Средиземноморье, даже Турция, Египет и многие большие туристические страны. Так вот, эти потоки они не могут перераспределиться на внутренний рынок. Это люди, которые приняли решение не отдыхать в первую очередь. Дальше на российском рынке было принято решение правительством России, да? то есть э, государственным чиновникам. Отчасти был запрет совершенно официальный, и отчасти был негласный запрет на выезд за пределы России на отдых. Ну, частину отправляла у в Крым за рахунок бюджетных коштей. Ну это вообще отдельная смешная история, угу. когда э, люди из правоохранительных органов обязаны отдыхать угу. в Крыму. Да, и на рынке уже существует черный рынок э, поддельных документов, подтверждающих то, что этот человек якобы отдыхал в Крыму. И он может подтвердить своим старшим офицерам, что он... Был в Крыму и выполнил значит, задачу э, своего руководства. Сколько же так таких смешных историй можно малевать, россия России? Э, наверное, бесконечно. На самом деле, наверное, нужно говорить о системном э, туристическом отдыхе, да, то есть о системном и понятном, который выстроен международным бизнесом. Так вот здесь, конечно, в ближайшие годы будет не просто российским компаниям, причем компаниям исключительно с российским капиталом, да, потому что компании международные большие, они все-таки имеют э, некую, скажем, и защиту, э, потому что они присутствуют в ряде стран, да, то есть более того, они являются лидерами в этих странах. Поэтому компании, исключительно с российскими корнями, да, им в будущем и в будущей перспективе будет достаточно сложно работать на рынках, особенно на рынке Европы туристическом. То есть мы увидим большую ки́лькость мы еще увидим, мы еще увидим в этом крутить. году еще в этом году, я думаю. Мы услышим о 3-5 банкротствах компаний, достаточно серьезных больших. Поэтому будем... Ми можемо тільки Да. А от власне яка ситуація навколо готелей? Адже е, ті готелі, е, де є, скажімо так, іноземні представництва, да, відомі там популярні готелі, типа ти як Хілтон? Е, Росія планує запровадити чорний список, включати ті готелі, е, які е, на території Європи як не приймають російських туристів, не хочуть бачити. российских туристов есть у вас певная информация? Как вы прокомментировали? Это вопрос? Ну на самом деле это не новость и существует, скажем, в отельном бизнесе политика с какими рынками они работают, с какими не работают. То есть есть ряд, скажем, отельных сетей, систем, которые категорически не работают на славянские рынки и в том числе на российский рынок. Поэтому поэтому это не является каким-то там запретом. Они просто не подписывают контракты с туроператорами, которые привозят туристов с рынка России. Это нормально. И это их право. То есть это их бизнес, их маркетинг и так далее. Другой вопрос, что сейчас есть, скажем, политические заявления, да, что и они тем, чем дальше, тем больше раздуваются по поводу того, что россияне неадекватно себя ведут в отелях. Да, но я бы, может быть, даже не акцентировал на это внимание, потому что не о россиянах идет речь. А идет речь о людях, как правило, которые в нетрезвом состоянии. Да? Вот они себя неадекватно ведут. И, э, и я вижу ряд э, скажем, информационных сообщений, что там кто-то подрался в каком-то отеле, на каком-то курорте. И, естественно, это были россияне и так далее. Просто акцент сейчас смещен, потому что дерутся все. Да? И алкоголь делает на самом деле свое дело, и, как правило, люди не совсем адекватные в этом состоянии. Потом, конечно же, все извиняются, выплачивают штрафные санкции, возмещают там ущерб и так далее, и так далее. Но это происходит. Это происходит со всеми и, в разных регионах, и в разных странах, где отдыхают туристы с территории бывшего Советского Союза. Ну а власне, те готели, которые на территории России находятся, насколько для них могут быть загрозлены санкции, или могут они Запутаете свою деятельность? Мне думается, это больше политические заявления. Если сетевые системные отели... Угу. Э... Работают по всему свету? Да, работают. Да. Насколько загружен рынок может ну, я думаю, с точки зрения финансов в их сети, в их объемах и масштабах, это неприятность но никак не какой-то кризис для компании Хилтон, к примеру. Да? Uh -huh. То есть, это неприятность. И я думаю, что этого не произойдет, потому что, скорее всего, как мне думается, это политические заявления, которые к бизнесу реальному. совсем мало отношения. Ну і власне які наслідки матиме скажімо так, ситуація, то що стосується Кремль власне, закрив небо для України, тобто переліт транзитних рейсів до Грузії, Азербайджану, Арменії та Турції? Більшому сожалению це факт. Ми говоримо зараз о українських авіакомпаніях, которые будуть да, тому що ці маршрути і направлення. являлись для них, там, для, как для авиакомпании, бюджетообразующим. То есть направление в различные города России. Как минимум, пролеты, транзиты через территорию России, невозможность, вернее, этих транзитов и пролетов через территорию России, mm -hmm. они в свою очередь повлекут за собой удорожание вообще перелета. Да, то бишь, как минимум, мы можем посчитать стоимость топлива, да, то есть время пролета над этой территорией, стоимость топлива, и, соответственно, большее время нахождения в воздухе самолет. то есть это, это лизинг, это лизинговые отношения, да, подорожают билеты, но это не значит, что рейсы не будут выполняться. Почему же уменьшена количество таких авиаперелетов с Украины? Рынок определяет, не политика определяет. Рынок, если есть поток людей, которые перемещаются из Украины в Китай или из Украины в Таиланд, значит перевозчики будут перевозить этих людей. Да? То есть, э, никакие запреты искусственные не могут повлиять на, на желание э, людей ехать или лететь в ту или иную страну. Понимаете? Э, только экономика, безусловно, экономические отношения, э, ситуация непростая сейчас в Украине, да, и Украина как, э, и украинские туристы это ощущают, и украинский рынок туризма тоже ощущает эти потери, они были колоссальными в начале года, То есть э, рынок выездного туризма просто практически свернулся, то есть было падение на 80%. Это очень серьезные цифры. При таком падении, как правило, закрывается бизнес вообще. Да? Но выровнялась ситуация благодаря... Вы знаете, в этот период происходит, э, скажем, такой э, ну, важный на самом деле инструмент, для продаж турпродукта на весь сезон, это раннее бронирование. Раннее бронирование, как правило, начинается с декабря месяца и происходит там до конца февраля, там, начала марта. Да? Это те специальные предложения по ценообразованию, которые делают отели, туроператоры, трансфер, трансферные компании. Насколько я это да, то есть эти, эти э, так называемые э, скидки э, доходят до минус 35%, и любому туристу, который планирует в декабре или в январе свой отдых в августе, это достаточно выгодно, да, в первую очередь. Так вот, в этот период как раз украинцы и не бронировали, потому что э, была накаленная политическая ситуация в стране, у нас были э, печальные события, и э, психологические страхи людей уехать из своей страны или что-то подумать и запланировать на какую-то ближайшую перспективу, соответственно, остановили этот процесс. Так как операторы продлили это раннее бронирование и еще в апреле месяце и немного в мае месяце, да, то есть, эта ситуация выровнялась. Мы констатируем на сегодняшний день, что падение рынка выездного туризма э, на украинском рынке э, будет по итогам года, по итогам сезона, где-то минус 35-40%. Да, это большая цифра, но на самом деле не настолько катастрофична, как предполагалось еще в начале года. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про о, санкції, які вводить Росія, як, які вводить Європа проти Росії, і в свою чергу як реагує Росія на ці санкції, теж саме закрите небо для України. Чи повинна Україна закривати транзит для Росії на свою територію? Адже о, Росія сьогодні розглядає можливість заборонити європейським американським авіакомпаніям користуватись Транссибірським коридором. На що Європа сказала, що ми також заборонимо літати над Європою. Як повинна реагувати Україна? Я думаю, що Україна е, до. Должна... Украина находится в состоянии войны с Россией. Да? И завуалированные отношения военных действий да, то есть, и, э, и так далее, так далее, не оправдывают, э, скажем, я не понимаю политику нашего правительства, которая не реагирует адекватно, весь мир реагирует со своими санкциями, а политика нашего э, кабинета министров такая, что вот мы здесь как бы вроде бы торгуемся с Россией, а вот здесь мы вроде как бы воюем с Россией, мне непонятно. Да? То есть весь цивилизованный мир осуждает действия России. И Украина должна выступать аналогично единым фронтом, так же, как поступает Европа, так же, как поступает Америка. К большому сожалению, мы пришли к этим далеко не дружественным отношениям, но это факт. На вашу думку, вот, если мова идет про украинские санкции против России, какие мать быть кроки? Что касается туристической галузи? Ну, по большому счету мы в туризме не очень переплетены. Да? То есть мы в первую очередь, Украина оказывает услуги по транзиту, колоссальному транзиту из Европы в Россию, грузов через территорию Украины. Есть две транзитных страны, это Беларусь и Украина. Это большие, скажем, хабы для того, чтобы грузы, различные грузы, товары, услуги, все что угодно могло попасть на территорию России. Наверное, вот это. Дальше, этот транзит с территории России в Европу товаров, те которые, а в первую очередь это энергоносители, это нефть и газ. Да, то есть э, большой вопрос, да, в каких отношениях сегодня находится Украина с Россией, как раз в этих отношениях да, то есть, транзитных. Что касается туристического рынка, я не вижу здесь каких-то больших рисков. Эти риски уже произошли. Аннексия э, территории Украины, а точнее Крым, она уже произошла. То есть это туристический поток, который был. Украина его уже не увидит. Туристического потока с территории России э, в наш Крым, в, наш Одессу, в нашу Одессу и э, побережье Черного моря, uh -huh. да, то есть э, вернее, в, в наши Карпаты наш, э, и побережье Черного моря, они не настолько велики, чтобы они повлияли, да, то есть повлияли на падение этих рынков, либо, э, скажем, банкротства э, ряда курортов там и так далее так далее да? то есть все таки они ориентированы на внутренний рынок если мы говорим о карпатах то карпаты ориентированы еще на европейский рынок да это очень важно и они имеют европейских туристов если мы говорим о черном море мы говорим об одессе мы говорим о николаев херсон и так далее да? то здесь безусловно было, был процент достаточно ощутимый российских туристов но вот, вот первый сезон мы без российских туристов Я не вижу катастрофи на самом деле. я не каких-то серйозних проблем. Ну і пер, перший сезон ми без Криму в принципі українці визначилися, хто куди їде відпочивати да, да, або їдуть, да, або залишаються дома. Іменно да, да. так. Дуже вам дякую, Аркадій Масло, експерт туристичного ринку, віце-президент Асоціації лідерів турбізнесу України, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.